Всем привет! Спасибо, что зашли на канал. Новое видео. У нас сегодня 9 мая. Всех поздравляю с праздником. Великий праздник, Великая Победа. Не будем углубляться в эту сферу. У каждого на этот счет разное мнение, поэтому будем вести влог как обычно. Мы, к сожалению, еще немножко болеем с Илюшей. Я уже нет. Илюша еще болеет. Нас оставили на больничном, грубо говоря, до пятницы. Это завтра нам на прием. У нас еще, грибковая ангина у нас уже прошла. У нас еще остались капельки, которые, надеюсь, помогут ему убрать все его сопли внутри, снаружи. Там где-то очень глубоко засела. Поэтому еще лечимся. Гулять не ходим, к сожалению. Поэтому сегодня мы тоже не пойдем ни на парад, никуда. Мы еще с девочками сегодня спланировали шашлыки. Но никто не знал, что будем болеть, поэтому мы никуда не пойдем. И у нас, если честно, не позволяет погода, потому что у нас на улице ужасный ветер, достигает до 15 метров в секунду. Это прям как будто ураган какой-то. Слава богу, снега и дождя нету пока что, хотя по прогнозу будет. Поэтому погодка вообще оставляет желать лучшего. Лучше на самом деле сидеть дома. Но посмотрим, как сегодня девочки там сходят на парад все-таки, они пойдут, сколько они там будут. И так-то мясо у нас уже замариновано, ждет нас. Не знаю, что придумаем. В духовке пожарим, все-таки встретимся или перенесем на следующий раз. Буду держать вас в курсе. А пока что у нас с Илюшей утро. Мы покушали, прибрались немножко, я вот привела себя в порядок. Спасибо, мой дорогой. Экономлю подгузники одноразовые. Сейчас я делаю вот ему многоразовый. Пару раз, пока не намокнет подгузник, он ходит в нем. Потом я еще меняю на такой же есть голубенький. И потом только одеваю уже одноразовый. Ну, тем самым я думаю, что я экономлю, но хотя бы один подгузник точно. Хотела вам еще показать мою гордость. Вырос вот такой красивый цветочек. Знаете, что это? Вон еще лепесточки выходят. Это авокадо. Семечко авокадо, видите, как раскололось. Спички я сюда воткнула, потому что у меня появились какие-то микрожучки, что ли, какие-то непонятные. Здесь у меня алоэ. Я безумно давно хотела алоэ. И наконец-таки я смогла его приобрести, так скажем, и вырастить. У меня вон уже вот эти вот все маленькие, это все новое. У меня было небольшие два таких отростка, все равно разросся очень хорошо. И прям хорошая здесь среда на подоконнике. Прям вообще замечательно. Надеюсь, потом он вырастет большим. Я пересажу в такой горшок побольше. Тут у меня фиалочка. Еще пока что маленькая такая, но вроде как прижилась, разрастается. Мокрый Ванька у меня, помните, был такой большой, как вот до конца этой палки. Но я открывала вот тут окно, и он у меня замерз. Полностью весь опал. Поэтому я состригла, оставила только вот такой кустик. Вот состригла. Ой. Вот состригла вот этот стебель. Вот. Такой прям достаточно плотный. Но оставила вот этот, потому что тоже он разрастается. Он у меня уже хотел цвести, но замерз. Получилось с розой. Вроде бы ей тут нравится, этой розе. Это роза с магнита. Вот это вот все, это выросло новое. Вот это еще старое, видите, оно как будто бы уже умирает. Вот этот вот момент, мне так жалко. Я, когда поливала, случайно задела веточку. Эта веточка с цветочком, вот у меня начал он цвести уже дома. Была здесь. Я ее поломала случайно. Думала, что, может быть, она вырастет в горшке. Засунула ее в землю, а она, видите, вся засохла. Ну ладно, ждем следующего раза, когда начнет цвести. Тут еще... Ну, Илюш, ну дай, пожалуйста, мне снять, зайка. Ну, пожалуйста, ну чуть-чуть. Тут вот у меня еще кислица, где-то листочки. Не знаю, где-то что-то она болеет, походу. Ё-моё, только сейчас заметила, представляете?
Мне кажется, это вот эти вот таракашки, которые у меня есть, так скажем. Но она хорошо, все равно так разрослась. Ну, а там женское счастье. Не даешь мне ничего записать, да? Что ты хочешь? Что, на ручке? Ну, иди. В комнате еще стоит фикус. Там я только вчера заметила, что отломался большой листочек зелененький, он неплохой, он просто отломался, не знаю, или это кот, или это я, может быть, как-то случайно задела его, не увидела, не заметила, но что я такое увидела, что он просто лежит возле горшка. Очень жалко, но он тоже начинает у меня хорошо расти, появляются новые листочки, и тоже ему там в комнате очень хорошо. Сейчас там спит Саша еще, когда проснется, я вам покажу. Не помню, если честно, показывала вам листочки или нет, но у меня просто такое как-то... так они изменились, потому что, ну, мне кажется, все равно весна, и они сейчас начинают все расти, цвести. Поэтому решила вам показать все заново. Ну что, у нас такая поляна. Тут уже мангал расставляют, но столько еще много снега. Попыталась Илюшу покатать на вот этой плюшке. Что-то ему не очень зашло. И этот мы взяли из дома. Пока тоже что-то не хочет гулять. А так у нас погода вообще что-то хорошее стало. Ой, вот она я. Я в горнолыжке. Штаны тоже. Мы зашли тут домой, потому что там небольшой ветер. Да, Илюшка? Уже раздела его. Зайчик, ты в шоке? Где ты? Что там, люстра? Ой, там красота, люстра какая. Смотри туда. Ну что, так как я нахожусь дома с Илюшей, я готовлю все на стол. Первая партия шашлыков уже готова. Сейчас будем делать, ну, накрывать на стол, короче, овощи и лавашек. Еще у нас есть грибочки запеченные. Тоже тетя сделала. Так, лавашек зелени у нас. Как нам будет вкусно. Какая-то у нас мини-традиция, грубо говоря, на 9 мая делать шашлычки. Кладу все в одноразовые тарелки. Так удобнее. Ну, овощи положу в одну большую нормальную тарелку. Илюша бегает, веселится, играет. Я вообще ему не нужна. Но я не могу все равно выйти. Я сейчас отходила на 5 минут на улицу. Пришла, он возле двери стоит, ждет меня. Не плакал, просто ждал. Кнопочка. Илюха тут ходит, подъедает. Поэтому... Так, еще зеленушку надо. Илюха в гардеробе. Хорошо. Все, походу, ушли на улицу. Не знаю, сейчас, может быть, я закончу со всем приготовлением. Если они еще не зайдут, может быть, мы тоже с Илюшей выйдем еще на 10 минуточек. Там погодка вроде бы хорошая. Распогодилась, короче. Поэтому... Чего, сынок, я тут? Ходит, говорит, мама. Я тут, Илья. Нажал. Что найти? Жень-портфель. А что там? Да, там его перчатки. Грязнулька мой, грязнулька, ты грязнулька? Помаши в камеру, привет, скажи. Скажешь? Нет. Грязнулька, помидор, да, ел? Вкусно тебе было? Огурец?
Ого, так будешь есть? Ого, Илья, ну-ну. Давайте нормально, да. Да, порезанный, почищенный, да? Вот так. Иди гуляй. Ну что, пока наш стол выглядит вот так. Тут уже первая партия шашлыка. Вон, как это открывается. Вот так. О, красота. Ждем вторую партию. И все должны уже прийти. Тут грибочки вкусненькие. Кетчуп, конечно же, овощи, лавашик. Смотри, у нас в субботу постоянно, вот мы пидорим. Уборка. Какая? Генеральная. Субботня. Потолок, где отражает... Ой, все отражается сверху. Зеркало. Какой он? Ладно, забей. Потолочное всё. зеркало. Смотри, стой, смотри меня. Ты одеваешь такую хуйню, что пупок видно. На него, на лифчик. Топик! Какой? Он пупок видно же выше. Топлес! Есть длинный, а есть... Короткий! Есть длинный, а есть... Короткий! Какой? Что? Короткий топик. На губы мажу. Папа нельзя. Есть малина, а есть... Да. Ну, ты что? Ну, Малина, клубника. да. Чи. Честно, я это слово вижу первый раз в своей жизни Чебурек. и понятия Интеллект. не имею, что это такое. Давай. Умная женщина. Да быстрее. Как я тебе... Ну все тогда, все. Да, пускай объясняет. Да, у меня время... Можно Смотри, попробуй, подожди, попробуй. стой, А попробуй. пускай Попробуй объясняет, хотя бы. как это, блядь? Не Попробуй. подсказывай. Ну попробуй. Покажи мне. Да я Там Специально пиздец, тебе. походу. Какой номер? Последняя. Это, походу, Нихуя поза в этом то, что Женек говорил вот это вот. Медитация? Ну, Вообще, это не походу, медитация, а в йоге. Но в йоге, да. Но она это- навряд ли знает позу в йоге. Ну, Это я бы поза в никогда не Поза, сказала. что я знаю, собака Собака. мордой вниз, Сутула. Собака мордой вверх, собака мордой вверх. больной укус, и все. это Ну ладно, ладно, все. Давай начнем, подожди, я начну, у меня время есть. Нет. Последний вопрос, Нет, последний вопрос, я его... Он я- его начал задавать, Да, он закончил. да. На берегу договаривались Давай. еще. Начнем мы с тобой издалека, мы начнем с тобой с букв. Давай. И первая это Архангельск, вторая это Северодвинск, третья это... Да, я смотрю, У нас а я что, смотрю, ты ровно? СНТ! Ровно что? Осанка. А ты первую букву поменяй? А, первую букву поменяй. На первую букву в алфавите Убери первую просто букву от поменяй. слова... Нет, подожди, Санка? а правильно... Нет, смотри, какой Ика ты... убери. Нет, какой ты сказала... Нет, какой ты сказала... Нет, до этого. Что ты сказала? Осанка. Убери букву К. Осана. Да, все, молодец. Ну это же поза в йоге. Осана. Асана. Осана, да. Мне очень понравилось. Собака лицом вниз. Извращенные мысли. Давайте я. Сколько Асана объяснить? Я даже не знаю, что это, поэтому я там... Ну, это сложно. Давай. Давай. А А если в кавычках, это что значит? Это что за название? В машине самое главное. Руль. Да. Ты играешь? На пианино, фортепиано, игры, компьютерные. Нет, что? На клавиатуры, игры. Быстрее. Что играешь? CSGO, игры, Что у тебя дома стоит? компьютер. Да. Есть Ты фильм. так показала просто, блин. Есть фильм «Панда». Кунг-фу. Да. Катаешься, когда маленький был, на трехколесном. Велосипед. Там еще есть такая штука, чтобы не угнали. Как она называется? Два слова. кусай его, да. Кусай. То есть вот это вот Давай трехколесный. дальше. Нет, двухколесный, трехколесный, что? Велосипед. И чтобы не угнали? Велосипедный замок. Да. Вот так вот ее. Подожди, очко упало. Это я не знаю, и это не знаю. Как ты говоришь? Скажи, как ты говоришь? Говоришь, мама? Да, когда тебе только надо, ты говоришь, мама, на. Обращаешься, как будто и кто для тебя? Для меня. Папа, я в футбол поиграю. Дома самая любимая игрушка.
когда нету сил. Но я хочу играть. Отстаньте от меня все. Он уже не нравится ему. Что такое? Что такое? Что такое? Он испугался, походу. Блин, ну так с ним хорошо дружили. Он меня увидел, и все. Бусинка, ко мне, да, ко мне. Всё. Она. Что пацан нашел? Куда Пианино? залез? Куда залез? Смотри, как папа его вообще держит. Пианино? Нормально? Илюш, нормально все? Нормально все? Илю, Вообще все нормально. Ну, в ногах сила вообще. Прямо Большая. держит. Вообще большая. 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 Все, тебе понравилось? Счастливый ребенок. Илюша. Ну что, вчера мы хорошечно погуляли. Домой я пришла с детьми. Они попросились на ночевку. Поэтому сегодня утром у нас такая картина. Мы уже покушали овсяной каши. Вика еще доедает. Илюшка тоже овсянку покушал. И я. Короче, все кушаем каши. Сегодня в планах пойти немножко прогуляться и, грубо говоря, дать детей и пойти в больницу еще. Сегодня будет контрольное взвешивание, хотел сказать. Контрольный прием. Нам скажут, выписывают нас или нет. Я очень надеюсь, что нас выписывают и все уже лекарства уберут. И наконец-таки мы выздоровели. Но, хотя, по правде, Илюха чуть-чуть еще кашляет. Еще есть такое, что он отхаркивает, поэтому могут еще оставить еще на 3 дня. Гав-гав. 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 Красавчик мой. И я там такая не очень. Пришел, разделся и устал. Все, ему так удобно лежать. Так комфортно. Илюш, ты что, устал? Нормально. Ну, что могу я вам сказать по поводу больницы? Ох, короче, у нас еще в горле очень много соплей. Сейчас мы принимаем, Илюха принимает капельки изотофа. Нет, не изотофа. Зофа. Изофа, ага, изофа. Сегодня 3-й день. Еще сегодня-завтра. Если, грубо говоря, не поможет, то придется пить антибиотики. Это очень грустно, но без них никуда, потому что дальше может быть только хуже. Ну что, время у нас 9. Илья спит. Я сейчас буду все убирать, прибирать, потому что валяются все игрушки, на кухне посуда. И я еще сегодня приготовила курицу с картошкой в духовке и куриный супчик. Это все нужно положить в холодильник, переложить, противень помыть. И тогда спокойной душой можно идти ложиться спать. Впереди у нас еще 2 выходных дня. Это суббота-воскресенье. Мы будем сидеть дома. Особо делать ничего не будем. Поэтому думаю, что на этом влог можно закончить. Вчера был хороший денечек. Вчера хорошо посидели, отметили. Поэтому всем большое спасибо, что были с нами. Всем пока-пока. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new.